Получили с сайта Gearbest вот такой кабель. Такой вот красивый красного цвета. Нейлоновый. Написано он USB, micro-USB. Что мне в нем понравилось? В том, что он в оплетке находится. И то, что длина и довольно-таки яркий. Такой интересный цвет, в отличие от последних вот этих всех черных цветов. Ну и то, что он длинненький достаточно. Да, еще немаловажно, цена там у него около $2 всего. Видите, как выглядит. Смотрю, такие крепления достаточно надежные. Но оплетка многое значит из личного опыта. То есть это то, что значит меньше вероятность, то, что он перетрется, сломается. Очень рад покупке.